Всем привет! Сегодня покажу вам идею новогоднего подарка своими руками. Сладкий хендмейд обычно ценится больше всего. И первое, что мы приготовим, это чипсы из фруктов. Для начала нарезаем небольшими кольцами яблоки. Сердцевину яблока не вырезаем, это даст красивый узор. Аналогичным способом нарезаем грушу. И точно так же нарезаем апельсин. Вы можете взять абсолютно любые фрукты, которые у вас есть. Далее выкладываем все нарезанные фрукты на решетку, застеленную пергаментом. Сушить это проще в дегидраторе, но за неимением такового это можно сделать в духовке при температуре 50-60 градусов на протяжении 4-6 часов, в зависимости от толщины, на которой вы порезали фрукты. По истечении 5 часов вот такие замечательные чипсы у нас получились. Следующее, что мы приготовим, это овсяно-шоколадные конфеты. Кроме того, что они вкусные, они еще полезные. И для начала мы измельчим смесь различных орехов. В емкость, в которой будем смешивать, высыпаем овсяные хлопья, сахар, измельченные орехи, какао-порошок. Смешиваем между собой сухие ингредиенты. Добавляем немножко воды, а также масло комнатной температуры. Смешиваем все это между собой. И перекладываем все это на пергамент, для придания удобной формы для дальнейшего формирования конфет. А тем временем, пока я это делаю, у вас есть время подписаться на канал и поставить лайк этому видео. Берем одну часть шоколадной массы и формируем из нее шарик. А затем обваливаем в кокосовой стружке. И все то же самое проделаем с остальными конфетами. Следующее угощение, которое мы приготовим, это будет шоколадное мраморное печенье. Для начала просеем муку, сахарную пудру, какао-порошок, также добавляем сюда соду, соль и хорошо перемешиваем все сухие ингредиенты. Разбиваем 2 яичка и хорошо их перемешиваем. Смешанные яички добавляем в сухую массу. Сюда же отправляем сливочное масло комнатной температуры. Замешиваем все сначала венчиком, а потом продолжаем вымешивать руками. Когда у нас получилась однородная и гладкая масса, накрываем ее пленкой и отправляем на минут 20-30 в холодильник. После чего достаем тесто из холодильника, отрываем кусочек и формируем шарики размером 4-5 см. Обваливаем получившийся шарик в сахарной пудре, и чем больше ее налипнет, тем красивее будет выглядеть печенье в итоге. Выкладываем печенье на противень и отправляем в духовку. При температуре 180 градусов на 12-15 минут.
Во время выпекания наши печеньки потрескаются и образуют такую красивую структуру. И последнее, что мы приготовим для нашего сладкого подарка, это будет имбирное печенье. Для этого в просеянную муку добавляем корицу, имбирь и немного разрыхлителя. И теперь все это хорошо перемешиваем. В другую емкость добавляем сливочное масло комнатной температуры, сахарную пудру, соль. И дальше миксером все это хорошо вымешиваем. Добавляем одно яичко и продолжаем взбивать. Также сюда отправляем ложку меда и снова все хорошо перемешиваем. И вот только теперь сюда добавляем сухие ингредиенты и замешиваем наше тесто. После того, как замешали тесто, накрываем его пленкой и отправляем в холодильник на 20-30 минут. Далее достаем тесто из холодильника и раскатываем толщиной 5-7 мм. Когда раскатали тесто, печенье можно вырезать различными формами. Но так как в ближайших магазинах у нас не нашлось формы человечка, мы импровизировали. Напишите в комментариях, как вы относитесь к подаркам ручной работы. Также с помощью подручных средств мы придали эмоции нашим человечкам. Когда все печенюшки повырезали, отправляем их в духовку при температуре 180 градусов и выпекаем их до легкого румянца. Вот такие прикольные имбирные человечки у нас получились. Ну а теперь, когда все составляющие нашего подарка готовы, начинаем формировать коробочку. Ну, как вы понимаете, формирование подарочной коробки зависит только от вашей фантазии. Ну а у нас она получилась вот такая. Я думаю, что каждый оценит вот такой подарок ручной работы. Всем приятного аппетита!